Доброе утро, коллеги! Цель сегодняшнего митинга – увеличение прибыли в компании за счет урезания зарплаты сотрудников. Всем до свидания. Ладно, я шучу. Ну как дела у вас? Понедельник, блин. Все, наступило. Наступила рабочая неделя. На самом деле я люблю рабочие дни. Потому что вы скажете: Надя, ты сумасшедшая. Кто любит... Ты просто crazy, Надь. Ты crazy? А я вам скажу, блин, я ощущаю, что жизнь движется, когда все на работе, когда я на работе занимаюсь делами, когда школьники идут в школу на 6 уроков с 9 утра. Жизнь идет. А на выходных ты просто такой медленный, ходишь, особо ничем не занимаешься. А начиная с понедельника начинается замес. Я когда была мелкая, уходила в школу всегда, каждый день, а у меня бабушка оставалась, я с бабушкой живу, жила тогда всю жизнь с бабушкой. И я уходила в школу, родители свалят первее всего на работу, потом брат свалит в школу, и я ухожу, а бабушка дома остается в домашнем халате, такая чаечек пьет себе, нальет. Ну давай, Надь, иди в школу. А мне так завидно было, и я думаю, скорее бы на пенсию уже. Скорее бы уже на пенсию. Так мне надоела эта школа тупая. А мне еще ехать надо было в Колмово, Снехинской. Ну, это через весь город, короче. Каждый день, прикиньте. И я так всегда завидовала бабушке, что она дома сидит, что она сама себе предоставлена. Она может посмотреть любую программу по телеку целый день. Она может пойти в магазин, она может сама себе что-то купить вкусненькое. Пока все на работе в школе, она может попить чайку с шоколадкой, например. Она может что угодно сделать. Короче, я всегда хотела на пенсию, ребят, с самого детства. На пенсию имеется в виду по выслуге лет, не по здоровью, конечно. Лети, ни на кого не попади. Тьфу-тьфу-тьфу. Вот такие дела. Короче, в пятницу только я записала видос вам про этого робота ёбаного. Извините. Про этого робота. Так я заканчиваю записывать видос. Звонок мне на телефон. Алло. Это Ламода. Мы хотим вам подарить персональную скидку в 15%. Скажите, вам пригодилась бы эта скидка? А я-то знаю, что мошенники, они могут в целом под любую компанию закосить. И я знаю, что по телефону говорить «да» ни в коем случае нельзя. Что они могут записывать и потом использовать это против тебя. И я стараюсь избегать этого слова и говорить «здравствуйте». Они меня спрашивают «это Надежда?» Я говорю «это Надежда». Они меня спрашивают «вам пригодится эта скидка?» Я говорю «пригодится». То есть я их зеркалю, но слово «да» я стараюсь не говорить. Вряд ли же мошенники найдут этот видос, да, и нарежут мои слова. Блин. Короче, и вот, не говорю я, значит, это слово. Они такие: ну все, ладно, до свидания, спасибо вам. Я кладу трубку и думаю: ё-моё, а чё мне Ламода-то звонит 2 раза подряд? Нафига им это надо? Вообще, звонит ли Ламода хоть кому-то когда-то? С утра они мне позвонили, спросили, заберете ли вы свой заказ. И я ответила «да». Потому что меня этот робот, дурацкий смутил. Я рассмеялась над этим, и как-то моя бдительность улетела куда-то. И я думаю, а вдруг это мошенники звонили? И меня уже начинает немножко потряхивать. Меня уже начинает немножко... Я захожу в Сбербанк онлайн,
и мне, короче, высвечивается уведомление. Похоже, что вам звонили мошенники. Если ни в коем случае не сообщайте им номер карты и ничего, никакие данные. Но я не сообщала, естественно, потому что был такой опыт у меня, что меня обманули однажды. И я уже на таком взводе думаю, ну все, хана, на меня кредит повесили. Но вряд ли мои там 5000 они захотят забрать, потому что мои деньги всегда лежат не на самой карте. У меня на карте никогда нет денег. У меня все деньги лежат на счету. И они раскиданы по счетам, по нескольким. Я вам это тоже советую сделать, потому что со счета, мне кажется, тяжелее украсть деньги. Короче, у меня, во-первых, на нескольких картах, а во-вторых, на счетах деньги разбросаны. И я уже думаю, блин, мне хана. У меня деньги спишут, кредит на меня возьмут сейчас. Я уже вот так, Саша, Значит, Саша мне говорит, позвони на номер 900. Я начала звонить на номер 900, спрашиваю, вот здравствуйте, у меня такая ситуация. Звонила типа Ламода, с номера Ламоды. То есть у меня уже такое предчувствие, что они поменяли номер. Ну, как это сказать? Подмену номера сделали. Я звоню туда, в Сбербанк, они мне говорят, а вы им не сообщали никакие данные? Я говорю, нет, не сообщала никакие данные. Они такие, ну, типа, тогда все должно быть нормально, потому что они только по данным работают. Я говорю, так меня смутило уведомление от Сбера, что мне звонили мошенники. Они такие, ну, типа, вот мы сейчас проверили, нет никаких заявок на кредит, нет никаких списаний, нет, все типа окей. Просто не нужно, типа, им сообщать номер карты и остальные данные. Я такая думаю, ну ладно, хорошо. Звоню в Ламоду, говорю, вот, здравствуйте, такая ситуация, ваши сотрудники могли звонить вам, мне там днем, вечером только что? И она мне говорит, да, сотрудники звонят для уточнения, забираете ли вы заказ, это точно наши сотрудники были. А второе, удивительно, говорит, что они вам звонили, потому что обычно они звонят, когда аккаунт не действителен 3 месяца. То есть 3 месяца не делается заказ. А я только-только в этот день забрала свой заказ с Ламоды. То есть это невозможно, никак не было. И тут я вспоминаю, что у меня есть еще второй аккаунт на Ламоде, который на другую почту. И они мне вот по этому аккаунту, ну то есть на этот аккаунт они мне звонили. А номер привязан тот же самый. И просто для меня это удивительно, как это наложилась такая ситуация, что я в этот день забрала с Ламоды вещи, и в этот же день мне позвонили с Ламоды, что я с другого аккаунта не заказывала уже 3 месяца. И плюс еще вот это уведомление со Сбера, что якобы мне звонили мошенники, я просто в таком шоке сижу. Я уже думаю, боже, заказала эту выписку со Сбера, что о кредитных обязательствах, знаете, там можно, вот, кстати, кому рекомендация, кто переживает за свои счета, в Сбербанке есть такая функция подключить уведомления, когда кто-то запрашивает вашу кредитную историю. Это стоит 99 рублей в месяц, но я считаю, что нужно 90 рублей заплатишь, зато ты знаешь, кто интересуется твоей кредитной историей. И бывает, банки мониторят, я заказываю, сама выписка стоит 500 рублей, 500 с лишним рублей. Это чтобы узнать о текущих кредитах своих. Кредитах не только Сбера, но вообще со всех банках. И микрозаймы там, и все что угодно. А чтобы получать уведомления, это стоит 99 рублей. При этом справку вот эту за 500 рублей покупать не обязательно. Поэтому вы можете просто подключить к себе в Сбере, чтобы быть уверенным хотя бы, что кто-то вас пробивает, что хочет кредит на вас взять. У нас однажды была история такая, что мы засекли, что Тинькофф пробивает номер Санин, чтобы предложить ему кредит. Вот. И, короче, я уже эту справку купила. Смотрю, нет, все ипотека только моя. Слава богу. Ну как моя, наша. И успокоилась я, короче. Так испугалась. Это, видимо, был мне какой-то намек свыше, что я должна следить за своими ресурсами, за своими деньгами и вообще за своей энергией, так сказать.
разбазариваю, походу, я какие-то вещи, какую-то энергию или какие-то деньги свои. Поэтому вот такая история, я напугалась сильно. Потратила времени дофига, даже убраться не успела. Поэтому убиралась в воскресенье. Я зареклась, что я теперь вообще трубки брать не буду с незнакомых номеров. Потому что однажды у меня была история, вот рассказываю, как меня обманули однажды мошенники, те же самые. Ну, те же самые мошенники, которые звонят и представляют службу безопасности. А, нет, я вру. Какой службы безопасности? Человек мне звонит. Я продавала кое-что на Авито, комод. Звонит мне человек: здравствуйте, вы продаете комод? Я говорю: да, продаю. Человек плохо говорит по-русски. А мне комод продать надо, мне в Питер уезжать. И он начинает мне что-то рассказывать, типа: да, сейчас я вам переведу деньги, вы, пожалуйста, вот назовите... Короче, это я сейчас так рассказываю, понимаете, звучит это все как будто бы я одноклеточная. Как будто бы, Надь, ну ты что, тебе там 20 с лишним лет. Ты что, не могла понять, что тебя хотят налопошить, что тебя хотят вот так вокруг пальца обвести? Но в моменте это было так деликатно сделано, меня так вот обработали, что я просто даже ничего не сообразила. Вот хорошо, мне на карте было только 2500, но мне должен был прийти расчет завода. То есть я увольнялась, и мне на эту карту должно было прийти 30 с лишним тысяч. И если бы у меня эти деньги украли, то я просто бы, наверное, в Питер не поехала. Потому что я бы, наверное, просто вообще... там была бы депрессия жесткая. Ну и, в общем, они меня умасливают, начинают: ой, вот, Надежда, назовите нам, вам сейчас смс-очка придет, назовите нам цифры, которые там придут. И я открываю свой телефон, и я вижу, что там написано: никому не сообщайте код. Я смотрю на эти буквы, и я называю код. И минус 2500 с карты с моей тютю. Короче, это было какое-то состояние, знаете, необычное. Вот, дура-дурой скажете, а правда, в каком-то я была состоянии измененном, так сказать. И поэтому я больше никогда не буду трубки брать. Пошла, я написала заявление тогда, что меня обманули, но мне сразу сказали, что типа не ждите, что найдут, потому что таких случаев очень много. Тем более такая сумма незначительная, 2000, это никто... маловероятно, в общем, было. Ну и, конечно же, никто не нашел этого человека. Я тогда была очень злая. А представьте, кто-то отдает миллионы вот таким мошенникам. Особенно, знаете, меня поражают бабульки. Вот у них, откуда, во-первых, у них деньги, во-вторых, вот на черный день ведь, наверное, копят всю жизнь, а потом каким-то мошенникам, какие-то мошенники их разводят и просто у них забирают вот эти деньги. Вы прикиньте, как обидно родственникам, как обидно самому пострадавшему человеку, что последние бабки, которые ты копила там всю жизнь, просто у тебя какой-то черт забирает. Вот так вот. Поэтому все, не буду больше трубки брать вообще. Поэтому я про что вам и говорю. Никому нельзя доверять. Только близким своим. И то после детектора лжи только. Так хорошо, 9 часов, 9:30, можно никуда не торопиться. И сижу, кофе пью. Так хорошо, работаю еще через час только. Блин, вы бедные люди, да, кто сейчас в школу ходит? Бедные малявки и студенты.
Как я не хочу возвращаться в школу. Надеюсь, когда я в следующий раз рожусь... Как правильно? Надеюсь, когда в следующий раз родиться. Ответ Mail.ru. Как правильно про себя сказать? Родюсь или рожусь? Я появлюсь. Родиться в будущем времени звучит как «я буду рожден», отвечает просветленный. Ну хорошо, когда в следующий раз я появлюсь на этом белом свете, то я надеюсь, что я не буду учиться в школе. Ну, короче, это как-то тупо звучит, да, тоже. А вот если я появлюсь и появлюсь в месте, где не будет школы, в каком-то бедном поселении, получается, мои условия, мое желание, оно соблюдено, но это тоже ведь не кайф. Поэтому я не знаю тогда. Придется тогда заново, что ли, все это проходить? Ну, надеюсь, что я тогда хотя бы не двоечницей буду. Как и в этот раз. Ну да, двоечница, и что? И что теперь? Короче, не завидую, блин. Прикиньте, опять родиться и запомнить жизнь, которая была сейчас. И запомнить всю школьную программу, но, например, ты помнишь, как ты ходил на уроки, но ты не помнишь программу, то есть ты остался тупым. Ты не знаешь химию, ты не знаешь физику, тебе нужно заново все это учить, заново разбираться в этом, математику не знаешь. Фу, это звучит как самый страшный кошмар в мире. Мне часто такое снится, я уже рассказывала у себя в Телеграме, что я прихожу на урок, и я не готова. Все готовы, какая-то контрольная, достаем двойные листочки, а я не готова, я не знаю, я не успела списать, я ничего не понимаю. И это настолько реалистично всегда. И почему-то этот сон продолжается. То я на физике, то я на математике, то я на химии на какой-нибудь. И все вокруг подготовились, а я одна единственная ничего не знаю и не готова. Это ужас. И никто мне не помогает. Никто не дает списать. Сволочи. Часто мне одногруппники снятся, одногруппницы мои. Что они тоже готовы, а я не готова. И пауки часто снятся. Вот это два моих сюжета самых во сне. Пауки в тесном пространстве, что они прям уже аж вот так вот в паутине сидят. И часто это туалет. Темный деревенский туалет. И школа, что я не... Школа, институт, что я не готова, что какое-то испытание. Это такие два сюжета. А вам что снится? Ну, я уже спрашивала у вас. Вы мне расскажите тоже. Мне интересно почитать. И работа, знаете, еще вот самое прикол. Иногда бывают такие дни, когда ты загружен сильно по работе, и ты ложишься спать, и тебе снится твоя фигма открытая, твой файл, где ты работаешь. Ты просыпаешься и думаешь, да ё-моё. Но я знаю, что так у многих. Видимо, просто концентрация на каком-то одном занятии, она вот так влияет на наше подсознание. Ну ладно, давайте посмотрим, что у меня по календарю. У меня сегодня стоит оплатить налог, напоминалка. Нужно обязательно оплатить налог.
на самозанятость. Я как самозанятая плачу налог за свой заработок. Витамины надо принять. Выпить 2 литра воды. Ну как 2 литра? По желанию. Давление я померила. Сегодня было 90 на 68. Пишите свое давление в комментарии. Завтра пойду на ноготочки утром. Обновить маникюр. В 9 утра записалась, перед работой пойду. А сейчас, когда я смонтирую ролик, ну как смонтирую, просто немножко его подрежу где-то и сяду уже ближе к работе, буду смотреть подкаст «Дела». Это подкаст от Label Smart. Кто-то из вас его смотрит. Вышел новая серия. Ну, это True Crime, короче, российский. Выходит на ВК-видео. Я вот думаю, я создала себе резервную копию своих видосов утренних, да, на Рутюбе. Я вот думаю, может, мне ВКонтакте их залить лучше. Но, блин, с другой стороны, у меня ВКонтакте мама сидит, я немножко стесняюсь. Как вы думаете, что лучше, ВК или Рутюб? Вы бы сами куда бы? С одной стороны, вот сейчас все на ВК выходят. Тут я как будто немножко под ковром. Взрослые не видят, короче, моих видосов. Вот интересно, до каких пор я буду делить людей на взрослых и невзрослых, и таких, как я, мелких. Мне кажется, что до сих пор мне 15 лет. И до сих пор есть такое, не дай бог мама узнает, что я матерюсь. Где-нибудь сказала матное слово на стриме. Не дай бог мама увидит это. Хотя мне уже 30 лет, ребят. А маме моей 50. Интересно, моей бабушке 80 с лишним. Интересно, моя мама переживает за то, что бабушка увидит какое-то такое слово услышит от нее. Надо у нее спросить в следующий раз при встрече. Переживает она на этот счет или нет. У меня мама тоже блогер. Она вела в этом году блог про дачу. Там, по-моему, было где-то 900 подписчиков на Дзене. Но блогов с таким названием много. О, нашла. Удачи на даче. 933 подписчика. Вот мама моя вела в этом году. Помогала я ей монтировать видосы. Тут всякие разные. Про заготовку, про мед, про находки на даче, про металлоискатель. Вот я вижу тут, как мама с папой с металлоискателем ходили и находили монетки, куколку нашли, и вот она сюда все это выложила. Прикольно. Домашняя наливка. Лайк. Вот. И, короче, мама в прошлом году вела этот блог, потому что, объясняю, а моя мама состоит в программе похудения Светланы Бит. Это достаточно популярная программа для женщин. Ой, я не знаю, возможно, кто-то из ваших мам тоже в этом участвует.
потому что, как выяснилось, это достаточно популярная штука. В общем, Светлана Бит зовут создательницу этого курса. И у них там разные активности есть. У них там... Это просто целая система. Это даже сложно описать, вот как со словами. Ну, это система, наверное, да. Я все шучу, что это какая-то секта. Ну, вроде как она там несколько лет уже, 2 с лишним вроде года. И пока что все окей, ей помогает, она похудела, хорошо себя чувствует. Общаются они там с девчонками, со своими. Какие-то активности. У них есть поездки, они ездят куда-то. Они там встречаются в Питере на каких-то балах, на каких-то, короче, мероприятиях. И вот ей предложили вести блог про дачу. Она выиграла в каком-то конкурсе, и она ведет блог про дачу. Поэтому она у меня автор. Но в этом году, я не знаю, будет она вести дальше или нет. Закрытый женский клуб. Интересно, если у вас, кстати, мама в таком клубе состоит, напишите, мне интересно. Интересно послушать вас, ваши истории. Ну что, буду я, в общем, закругляться. Я желаю вам хорошего понедельника. Я желаю вам, чтобы вам было тепло, уютно, хорошо на своем рабочем месте. Короче, почему я вообще про это заговорила? Мы нашли такой канал на Ютубе, где чел показывает, как он ездит на вахту. То есть контент такой, что он каждый раз устраивается на вахту, приезжает туда и показывает условия работы. Рассказывает, какая зарплата, рассказывает, какие условия труда, какие условия проживания. Блин, ребята, не все так радужно. Какие-то общежития есть более-менее, какие-то общежития с клопами, с тараканами. Где-то платят вообще, ну, мизерную зарплату. Труд монотонный. В общем, не сказала бы, что супер крутая обстановка по вахтам. Но это в Москве, в Московской области он показывает. А еще есть канал «Жизнь анонима» называется. Да-да, не удивляйтесь. «Жизнь анонима». Там просто чувак ходит, он живет в Ростове вроде бы, тоже ходит на собеседование и показывает условия труда. Там вот недавно был фамилия. Он, мне кажется, уже вообще во всех был местах. Сейчас посмотрим. Он снимает на скрытую камеру как-то. Я не знаю, как он снимает свои собеседования на скрытую камеру. Где у него камера, как это выглядит, почему его не палят. Но вот фамилия, магазин Экко, Бургер Кинг, Пятерочка, Магнит, Глория Джинс, Спортмастер, Кари, Лента, Ашан. Короче, у него просто все тут. Короче, это очень интересно посмотреть. Очень маленькие зарплаты, очень дебильные условия труда во многих. Советую посмотреть. Это реально отрезвляет. Ты потом сразу начинаешь как-то ценить и еще больше ценить то, что у тебя есть. Я, конечно, понимаю, что это, наверное, работа в основном для студентов такая, для какая-то, может, подработка дополнительная к твоему заработку. Ну, знаете, ребята, жизнь такая штука, что придется, если работать, пойти полы мыть, то пойдем с вами все. Если надо будет как-то деньги. Жить захочешь, не так раскорячишься, короче говоря. Поэтому, ну, не могу зарекаться, что не буду никогда работать на такой работе. Бывает всякое в жизни. И я думаю, что все так. Все должны так сказать. Так, ксивы у меня с собой нет. Передаю привет всем своим. Да и вообще всем. Я села у костра, вы поняли?
Поэтому нужно ценить то, что имеешь. В общем, вот и все. И стремиться к лучшему, конечно. Как говорится, чтобы оставаться на месте, нужно бежать. Поэтому вот такие дела. Ладно, друзья, буду сейчас я его ролик монтировать тогда и уже начинать потихоньку включаться в рабочий процесс. 10 часов. Кофе допила и пошла. Все, всем хорошего настроения. Всем хорошего понедельника. Все, пока.